Все всегда сбывается. Пусть Новый год, что на пороге, Войдет в ваш дом, как добрый друг. Пусть позаботят к вам дорогу Печаль, невзгоды и недуг. Пусть придут в году грядущем И удача, и успех. Пусть он будет самым лучшим, Самым радостным для всех. Желаем вам ожидания и перемен. Новый год — это сказка, Которая бывает только раз в году. Это звонкий смех и самые добрые, Незабываемые песни. долгожданные зимние каникулы и свобода, что хочу, то и ворочу. Все это так, но подожди. К нам пришли гости поздравить нас с Новым годом. Встречайте танцевальный коллектив «Грация». Terima kasih. <laughs> В нашей классной школе Собрался вокруг народ Возле елки в холле Тут, откуда ни возьмись Подкатил к нам леший Он подкрался словно рысь А чем это занимается? Да? Мальчик, уйди отсюда Ну, пожалуй, начнем Компания Warner Brothers представляет односерийный триллер «Похищение». По мотивам остросюжетного сериала Бедная Настя. В главных ролях темные силы. Баба-яга, хозяйка леса. Черт, ее любовник. Леший камердинер-черта. Кощей, главарь банды. Кикимора, внебрачная дочь Бабы Яги. Леший, камердинер черта. В то же время Баба Яга мать Лешева, а Кощей отец и Киморы. Итак, угадайте, кто из них бедная Настя? Светлые силы. Ученики 11 А класса. Борцы за справедливость. Дело было так. 31 декабря 2004 года у светлых сил был похищен важный атрибут Нового года, замаскированный под подарок. По сведениям очевидцев, новогодний подарок сперли темные силы, и светлые отправились за ними в три пенька, то есть в местный лесной бар. Итак, начнем с оброса. Вот ты, баба, я как, где ты была во время похищения? Как-то где? Воровала нас папа? дашь нам подарок, да я тебя э, в барашок затру, понял? Делай со мной что хочешь, только прическу не трогай. Лучше послушай, как мы им стоим. Покажи Иду по городу, никому не трогаю. Иду по городу, иду по дороге. В гармонии с деньгами, на дождь это хорошо. И чтобы любит, кто что не хочет, то в на ходу. Могу, не я туда пойду, зайду Как все поломят, все танцуют хорошо. Да можно, Тебя железная Алипе. Ну. Да нет, братцы, так дело не пойдет. Вами по-доброму нельзя. Ну, держитесь у меня. Держимся. Похлопаем. Спасибо, уже слов нет.

жизни всего добиться, чего он хочет. И, mm. и выиграть в этой жизни самый лучший приз, который он себе хочет. Поздравляю нашу приезжую учитель... ученицу э, с Новым Годом, а также нашу любимую э, учительницу Татьяну Тихонову. Я вас всех люблю. С Новым Годом! Не буду скромным. Сегодня наш класс был наикрасивый. 2005 год должен быть самым лучшим для всех. Будьте лучше всех, и мы будем с вами. Сегодня последний год наш в этой школе. Мы встречаем Новый год. Я желаю вам всем счастья, любви, удачи. С Новым годом! Поздравляю вас всех с Новым годом! Татьяна Тихоновна особенно. Желаю вам всего-всего и побольше, чтобы вы Это последний год, который мы учимся. Я очень люблю свой класс и хочу, чтобы мы дальше там встречались, а дальше любили друг друга. Если на меня упадет мешок денег, я всем подарю. С Новым годом всех счастья, всем нового, покажу и здоровья и вам со всем. Мы всех любим! Да. С Новым годом всех! Наш класс тоже. Коротко и ясно. Удачи всем! マリンと。